Теперь, когда у нас есть гладкая и объединенная голова, ясно, что он все еще выглядит довольно реалистично, особенно если мы добавим немного больше деталей. Но для стилизованного персонажа все сводится к преувеличению одних черт и упрощению других. Ты можешь начать с того, что посмотришь на голову, которую ты вылепил, и подумай о том, какие черты выделяются больше всего, какие черты более важны для лица и головы в целом. Ты, возможно, захочешь сделать глаза немного больше, так как они уже являются таким заметным элементом. Но, конечно, дело не только в преувеличении, но и в упрощении. Так что мы попробуем сделать веки попроще, как полусферы. Раньше они вроде как тоже пытались полностью упростить некоторые функции, например, мелкие детали, такие как слезные протоки. Постарайся довести все примерно до одного и того же уровня детализации. Мы можем произнести нос также немного больше, сделав его более угловатым, а боксерский лоб также может быть немного похож на стену с густыми бровями. Таким образом, мы как бы возвращаемся немного назад к тому уровню нашей головы, который был у нас раньше. Но это больше касается выбора, где даже использовать жесткие края, а где оставить все гладким, может быть даже более гладким, чем раньше. Мы также можем вставить больше персонажей или выражения лица по умолчанию, сделав его стандартное выражение раздраженным или усталым. Ты мог бы довести все это до крайности и сделать полную карикатуру или даже упростить форму головы и черты лица, но мы постараемся сохранить ее близкой к оригиналу, чтобы ты все равно мог узнать того же персонажа. Это для того, чтобы сохранить все основные формы кости и мышцы, чтобы сделать его по-прежнему приземленным и не таким мультяшным, так как мы стремимся к более стилизованным вещам. Но это по сути все, что я делаю в этом примере, леплю, преувеличивая некоторые черты, упрощая другие. Все это, конечно, зависит от типа персонажа, которого ты хочешь создать для этой скульптуры, которую я здесь делаю. Голова очень квадратная и угловатая. Персонаж Рейн, с другой стороны, конечно, сильно отличается. Я преувеличил различные черты, такие как ее глаза, брови и губы, в то же время сильно упростив ее уши, шею, щеки и нос. Действительно важно выбрать это, основываясь на том, какие черты лица действительно делают вашего персонажа таким, какой он есть, и упрощают все остальное. Кроме того, скульптура головы, которую я тебе сейчас показываю, конечно, даже не совсем в том же стиле, что и Рейн. Черты лица все еще ближе к реальной голове, и большинство черт лица все еще не тронуты. Происходит не так уж много упрощений. Я собираюсь оставить остальную часть видео просто как замедленную съемку, но только для того, чтобы не повторяться. Но в следующем видео я расскажу о процессе создания персонажа Рейн и ее оригинальной головы. Дизайн и процесс концептуальной скульптуры, а также исследование дизайна, которое в него вошло. Интерфейс этого видео может немного измениться, потому что оно все еще было создано в бета-версии новой версии. Теперь ты знаешь почему? Да, увидимся в следующем видео.